раз я еще стал сосиски эти буду жрать вверху. Нет, сына, давай костер все-таки победим, потом пожрем. А как Ну они, мы- смотри, он как мы тащит её откроем? бревно, Дима тащит. мы- Зубами, сына, ты как? Я был бы голодный, как бы ты ее открыл? Положи на место, давайте с костром разберемся сначала. Сына, но они тоже хотят есть. Это если будет заканчиваться. Да ты еще подбирай, кстати, побольше. Мальчики, ну вы же не положили бревен, дров, палок достаточно, чтобы оно загорелось. Сейчас трава прогорит и все. Будете заново траву собирать. Почему вы не слушаете взрослых, когда вам говорят? Ну, учитесь на своих ошибках, в принципе, так всегда. У нас вон красота, отлив. Черт! Пацаны пытаются добыть огонь, чтобы пожарить себе сосисок. Трава горит, а толку ноль. Дрова никак не загораются, да? Надо было с гаража угли уже взять, что уж делать. Дим, ну все, дрова сгорела, считай, дрова не загорели. Ну вот тут палки есть, придумай. Я же говорила подкидывать. Это мокрое. Я сейчас в натуре буду просто сосиски жрать. Нет, вы сначала разожгете костер, это вам будет стимул покушать. Артем, а если бы ты утку сырую добыл? На зажигал. На зажигалке бы жарил? Так нечестно, вы обещали костер. И все хотели костер. Поэтому будут сосиски, потому что будет костер. Не будет костра, не будет сосисок. Сына, все. Мог бы дома покушать тогда, если так кушать хотел сильно. Стимул сосисок — это костер. Деревяшка одна горит, вот. Так подкидывай другие, более сухие. Давай, быстрее, быстрее, let's go, Кэрри. Ты что там? Вот так. Сына, представь, что утку убили, поймали, или чайку, или голубя в голодный год на необитаемом острове. Надо разжечь костер, чтобы ее приготовить. Ты говоришь, я сырую сосиску так съем. Сырую чайку же ты так не съешь. Я тебя знаю, как разделить огонь. Мам, сравнила сосиска и чайка. Сосиска уже приготовлена. Мы зачем шли? Сосиску ты ему дома мог бы просто поесть. С макаронами. Тут стимул разжечь и приготовить, добыть огонь. Учитесь выживанию. Какая красота у нас. Пляж, причем пустой вообще. Обожаю так, когда никого нету. Ты что? Поддувать надо. Поддувай, поддувай. Да вот так, да ты как потух. Нет, я не говорю. Артем, мы что, сосиски съедим сейчас, да, без костра, сына? Да. И что, пойдем домой? Смысл было сюда приходить вообще надо. Нет, так не пойдет. Мне костер нужен. Толку не хватит. Сейчас пойдете тогда ель искать. Давай, давай, Данил, давай. Ель разве горит? Но она там повыше растет. Так ель же не горит. Она охрененно горит и жар дает. Я пойду Куда пойдешь? на море. Ну иди. Можешь нам и креветок добыть или этих мидий. Да уже залив. На решетке как раз пожарим. Залив уже идет. Не, это отлив наоборот. Есть залив. Прилив, а не залив. О, прилив. Залив и отлив. Прилив, отлив. Прилив, отлив. Бля, почему я... А, вот они. И залив это одно и то же. Ладно, что это такое? Неси. Вот они уже почти начали гореть. Вон у нас там порт, но он за туманом. Неси, Сема! Дима, нет смысла в сене, если у тебя нет сухих дров. Ты, ё-моё, они есть и будут. Я тут кому... Ну ни одна дровина же не загорелась, вы кучу сена Они принесли. уже начали